Здорово всем, мужики. В общем, сегодня будет необычное прослушивание. Самодельная акустика на советских динамиках. Все три динамика пересобраны. Лично сам пересобирал их, лично сам их настраивал. Вот. Значит, корпуса сделал по расчету, покрасил, фазоинверторы, фильтра. Все сделано вот своими руками. Акустика шикарно смотрится, ну и также шикарно звучит. Здесь краска необычная, в зависимости от того, как смотреть. Правда, колонки уже запылились у меня. Не знаю, получится передать, не получится. Нет, не получается. Короче, смотря под каким углом, откуда падает свет, акустика может быть как темно-серый, так и уходить в коричневый цвет. Не знаю. Ну, это надо просто крутить ее, показывать. Вот видите, здесь, сейчас буду демонстрировать, уходит в коричневый цвет. Вот. Видим, да? Стал коричневый. В зависимости от того, откуда на поверхность падает свет и как он отражается, акустика меняет свою цветовую палитру, так панельки все залакированные и отполированы. Но суть не в этом, там, как я ее делал, да, важное, что получилось и как оно звучит. Сейчас включим. Здесь, значит, у меня находится советский тамбурблок от советской техники. Давно искал хороший тамбурблок, который не вносил бы каких-то изменений и искажений. В данном случае данный тамбурблок очень хорошо работает. Есть тон компенсации, есть срез НЧ, есть срез ВЧ, есть регулировки ВЧ, НЧ, тембры, я имею в виду, баланс и громкость. Ну и плюс там переключение входов. В общем, слушаем, как она звучит. Когда кто-нибудь начинает бесить, я молча и вслух умоляю, не надо. Ведь я же могу подойти укусить, а вы не найдете вакцину от яда. Когда кто-то тишь нарушает догладь, прошу только не к болевому порогу. Ведь я же могу вас куда-то послать, а вы не найдете обратно дорогу. Но не понимают, хоть ты, например, сиди, объясняй, как тупым, хоть кричи ты. Потом обвинят в превышении мер, но мер на минуточку самозащиты. И к здравому смыслу взываем мольбой, поди докажи им, что это не здраво. Я на аморальный поступок любой ответить имею моральное право. Я вас услышала, идите, прошу подальше от греха. И расскажите Афродите, в каких местах она плоха. Вы же отыщете изъяны с таким талантом, как у вас, и с чувством так-то обезьяны. Наговорите про запас. Я вас услышала, идите. Следующий трек. I only get one love. I'm gonna do this now with all of me. And this is more than what I thought that it could be. And it's okay if you don't love me quite as much. Everything I've ever felt, I felt with all of me and more. And I'm a little overwhelmed. I've never felt this way before. Upon my chest,
сидит как на говне. Мне очень часто говорят про притчу муха и пчела. Там все пчелу боготворят, а в мухе видят корень зла. Но муха создана такой, любить не то, что любят все. Не от того ли ваш покой идет по взлетной полосе. Здесь есть одно большое но, которое и в глаз, и в бровь. Вам видно муху и говно, но почему-то не любовь. Но муха создана такой, любить не то, что любят все. Не от того ли ваш покой идет. Тебе моя последняя любовь. Ложу в конверт чуть пожелтевший снимок. Наивный взгляд, приподнятая бровь, и губ незацелованных изгибы. Храни его на письменном столе, где ноты неоконченных мелодий. Скажи всегда ревнующей жене, ее прическа вот уж год не в моде. И давность фото явно подтвердит. Загадка глаз, как у Марины Влади. Что этой девочке давно потерян след. А фото так из юности привет. Храни его на письменном столе, где ноты неоконченных мелодий. Скажи всегда ревнующей жене, ее прическа вот уж год не в моде. Гитару слышать прикольно. Басов добавим. Храни его на письменном столе, Храни его на письменном столе, где ноты неоконченных мелодий. где ноты неоконченных мелодий. Скажи всегда ревнующей жене, ее прическа вот уж год не в моде. Ну, я думаю, этого хватит. Вполне достаточно, чтобы понять, что действительно акустика звучит, а не какой-то поганый ширпотреб, скажем так, да. Есть высокие, хорошо слышимые, есть серединка отчетливо играющая и приятный насыщенный бас. Так что вот такая вот акустика может получиться, если прикладывать руки и правильно рассчитывать акустику. На этом у меня все. Всем мира, добра, удачи и пока.